Привет, ребята, с вами я, Илья в Майнкрафте. Я вам покажу, для чего нужно сердце моря в Майнкрафте. Вот это вот. Нам понадобится призмолинии кирпичи, само сердце моря. Ну, не так сильно понадобится. Так. Сейчас я вам покажу, нужен такой предмет. Правильно, централизировать. И нам будет нужно... Ну вот, да. Сейчас я все приготовлю. И сейчас начнем уже делать мы. Так, ну вот, все. Мы ставим. Ставим проводник. Нормально. Ставим это. Вот, ставим проводные ключи. Так, ставим. Вот так, ставим вверх один блок. Ставим вверх. Смотрите. Ставим вот так, вот так. И смотрите, сейчас будет. Так, нет, давайте мы три блока нужно. Так, потому что мне кажется, запало. И нам... Ну как сказать? Так не подходит. Так, смотрите. Ну, это не получается. Не получается. Почему так? Чтобы точно не понять. Я посмотрю, что разработка, но не разработка. Вот я так. Все поставим. То у нас получится. Вот сила проводника. Если мы ставим под ним блок, смотрите, или возле него, то просто вот это возьмем и смотрите. Да. Ну, так, ну, сквозной не нужен. Ну, можно только вставать. Ну, так, так, не и все, значит. Ну, ничего, солнечный. Все. Видите, вот такой вот получается. Вот. Ну, я вам хочу показать. Давайте сейчас я найду это. Так, мне нужен страж.
Посмотрите, сюда сразу. Смотрите, когда мы его, ну, правда, возле. Сейчас он должен вроде бы умирать. Только не помню. Он не смотрит. Не смотри на меня. Ну, это, видимо, только на компьютере. Да. Надо? Он взял и его ну да, есть еще древний страж. Ну, вообще. Да, ну вот. Я вам показала, для чего нужно сердце моря. Вообще, да. Да блин, отстаньте от меня. Встань. Встань. Вот где-то вот отсюда, вот, чтобы сейчас не понимаю, не кончается, тут не кончается, тут не кончается. Ну, так и будет. Ну, если очень далеко, ну, если то тогда исчезнет эффект. Ну, а с вами был я, Лего Плейстейшн Крафт. Всем пока!